Очередная прогулка воскресная. Выскочил. Наконец-то тротуар прочистили на улице Уральской. Охренеть. Прогресс. А здесь не прочистили пешеходный переход. Странно, странно. Да, опять думал, на улице тепло. Хотел чуть полегче одеться. Хорошо, что я это не сделал. На улице нифига не тепло. И просто жесткий дубак. Ветер опять. Гребаный февраль со своей ветреной погодой. Нормально. Женщина идет. Как ее обгонять? Что ты на меня смотришь? Не вовод. Смотри, чтоб клапана не загнула. Крутит башкой на меня. Так, пройдемся по нашей улице Уральская, любимая. На Академика Павлова, на Степана Разина. Везде кружанем по знакомым маршрутам. Плюс прямой эфир запущу. Да, на улице что-то нифига не тепло. Гребаный ветер. Гребаный ветер все портит. Все, машин, люди проснулись. На своих помойках выезжали. В 11, в 10, в 11 никого нет на улице. Как только обед, после обеда все. Просыпаются люди. И начинается движуха. Все свои машины прыгают и начинают ехать по магазинам. Блин, как кайфово, что тротуар прочистили наконец-то. Всю зиму здесь какая-то хрень была. Непонятная тропинка какая-то. Наконец-то, хоть до асфальта оторвались. Правда, снегопады в прогнозе опять. На следующей неделе снегопады стоят. На этой сегодня на ночь, по-моему, снегопад засыпет все это. Все, пока на паузу нажать. Дальше там еще включу. Добрел я практически уже до конца. Улица Уральская. Сейчас будет переходить в улицу 8 марта. Пойдем вниз к вокзалу и топнем по Академика Павлова.
Воскресенье сегодня, завтра рабочая неделя опять. Рабочая короткая 4-дневочка возвращается. Еще минус 20 на следующей неделе. А где гелик? Здесь обычно гелик постоянно уезжает. Сколько раз раньше шел тут. Идешь, и гелик слева отсюда уезжает. Белый гелик постоянно. Я иду, и он выезжает. Чик-чик. Перекресток этот идиотский, где постоянно долбятся, лупятся. Какой-то проклятый перекресток тоже стал, где постоянно к аварии стали. Уральская, Степана Разина. Перекресток. Хоп-хоп. Проходим. Попадаем на улицу 8 марта. Шесть минут. Нормально. Больше не буду записывать. А то время на все не хватает. Туда-сюда, блин, и уже к дому пришел. Только прямой эфир запустил. Уже к дому пришел. Вроде ходишь далеко, а время вообще быстро пролетает. Опа. Прибыли на светофор. Ждем зеленый.